Колхозник – это расправленная рубашка, и она помятая, и штаны мятые. Колхозник – это когда какой-то большой холл такой, когда мы на него забираемся и катаемся потом на санках. Колхозник – это тот, кто косит траву. Колхозник – это тот, кто мало всего тратит, и тот, кто небогато живет. Колхозник – это тот, кто не слушается. Тот, кто не слушается? Колхозник – это такое животное. Колхозник – это такой ленивый человек. Колхозник – это человек, который ничего не умеет делать и не хочет ничего делать. Колхозник – это тот, кто ленится и никто не хочет делать. Это человек, который не работает и он не хочет делать работу. Колхозник – это большой я. Кто большой? Это большой холм. Большой холм.